Вот в таком состоянии оказался подшипник, который стоял внутри. Еле вытащился, потому что очень сильно закис вместе с манжетой. Сейчас покажу его люфт. Вот такой люфт. Плохо видно, конечно. Ну вот, видно, да? Просто адски люфтил. И так сильно, что даже барабан не крутился, потому что уперся в манжету. Не манжету, а в резинку дверную, уплотнитель. И весь сальник, соответственно, пропускал воду и грязь.